Здравствуйте, друзья! Я рада, что вы заглянули на мой YouTube канал Seven Laputsa. Добро пожаловать! Зовут меня Лара. В этом видео я хотела бы с вами поделиться своими наработками в вязании носочков сверху вниз, а именно как определить, с какого момента приступать к вывязыванию мыска. Очень часто вы можете слышать советы, что начинать вязать мысок необходимо с основания мизинца, или когда вязание будет прикрывать мизинец, или основываясь на данных носочных таблиц. Но такие советы не всегда помогают, особенно если мы не попадаем в плотность носочных таблиц, вяжем носки с узором, да и вообще часто нет возможности примерить изделие. Что же нам делать, спросите вы? Я вам предлагаю нехитрые арифметические манипуляции и простые измерения, с помощью которых вы всегда свяжете носочки точно в размер, независимо от того, из какой пряжи вы вяжете и сколько петель у вас на спицах. Итак, что же нам для этого необходимо? Во-первых, нам надо знать размер, а точнее длину стопы. Идеально, если есть возможность замерить. Если нет такой возможности, то можно воспользоваться данными носочной таблицы или обувной размерной сетки. Во-вторых, мы должны заранее подумать, каким способом мы будем закрывать мысок, посчитать, сколько это займет у нас рядов. В-третьих, замерить это количество рядов на нашем вязании, определить, сколько сантиметров составит сам мысок. В-четвертых, определить, сколько сантиметров нам необходимо связать до мыска и связать это расстояние. В-пятых, благополучно вывязать сам мысок. Давайте теперь я подробно объясню на примере моего вязания. Сейчас у меня на спицах вот такой вот носочек. Я вяжу 39 размер, необходимо мне связать. И у меня на спицах 72 петли. Согласно носочной таблице, давайте посмотрим на нее. Так, вот у меня 38-39 размер. В конце, на последней строке в этой таблице указана общая длина носочка. Общая длина у меня по этой таблице составляет 25 сантиметров. Вот 38-39. И вот последняя строка. Общая длина стопы составляет у меня 25 сантиметров. Давайте отметим 25 сантиметров. Общая длина у меня составляет 25 сантиметров. Поскольку у меня на спицах 72 петли, и я планирую закрывать вот такой вот ленточный мысок. Вот так вот он выглядит, это закрытие. Согласно носочной таблице я перехожу на колонку. Вот у меня указано здесь 72 петли. Это последняя колонка. Я опускаюсь вниз, и предпоследняя строка 8/8. Это обозначает, что мне необходимо 8 раз закрыть по петельке через ряд и 8 раз в каждом ряду. Давайте так и отмечу, что мне необходимо 8 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Это будет через ряд. Так, 8 раз. Так, и я для того, чтобы мысок имел
более полукруглую форму, чтобы здесь вот по сторонам не образовались уголки, я еще первых 2 убавления делаю через 2 ряда. То есть убавлю. Вот так у меня получается схема убавления. И 8 раз у меня в каждом ряду. 8 раз в каждом ряду. Вот это моя схема убавления мыска. В итоге у меня получается здесь 18 рядов и здесь 8, 26 рядов. Мне необходимо убавить в вывязывании мыска. То есть итого у меня 26 рядов. Значит, мысок составляет 26 рядов. Так, 26 рядов. Теперь вот у меня вязание мое. И давайте прямо на этом вязании отметим, где же эти, сколько сантиметров составляет 26 рядов. Так, я беру свободную спицу и прям от вязания, от петелек вниз отсчитываю 26 рядов. Так вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. И прям я спицей отмечаю этот ряд вот таким образом. И сантиметром сейчас я замеряю, это будет длина моего мыска, сколько она составляет. И вот мы видим, что мне необходимо мысок вязать 6 сантиметров. При убавлении мыска у меня длина носочка увеличится на 6 сантиметров. То есть мои 26 рядов составляют 6 сантиметров. Я знаю, что общая длина моя изделия 25 сантиметров. Мысок, мы посчитали, составляет 6 сантиметров. 25 минус 6 равно 19 сантиметров. 19 сантиметров мне необходимо связать в длину мое изделие, носочек, до закрытия мыска. Итак, я должна померить вот от пяточки, складываем пятку, от начала скругления. Выравниваем хорошо. И вот это вот расстояние у меня должно составить 19 сантиметров. Так, тут у меня еще недостаточно провязано в длину. Вот у меня провязано 16 сантиметров. Мне необходимо довязать еще 3 сантиметра, чтобы было вот так, 19 сантиметров. И далее потом производить закрытие мыска. Вот таким вот нехитрым способом вы всегда можете заранее просчитать, какой длины будет ваш мысок. Независимо от того, каким способом вы будете закрывать мысок, вы всегда заранее сможете предположить, какое количество рядов будет составлять ваш мысок. И затем рассчитать, сколько вам необходимо связать в длину, чтобы закрыть мысок и точно в размер попасть, не ошибиться, не связать ни больше, ни меньше. Вот таким простым способом вы всегда сможете связать
правильный носочек. Ну вот первый носок у меня уже был связан. Вот закрытие такое ленточное, закрытие мыска у меня. В конце стягивается иголкой оставшиеся 8 петель. И вот так вот, если замерить, это будет 25 сантиметров. Главное ровно, правильно разложить, потому что это вязаное изделие, оно на ноге подтягивается, и померить. Вот у меня 25 сантиметров. Надеюсь, мое видео будет для вас полезным. Спасибо за внимание. Всего вам доброго. Пока-пока.